Всем привет! Берите напитки, лимонады, минералки, всякие вкусняшки, которые у вас есть. Ну, только я сюда не могу притащить. Извиняюсь. Потому что у нас начинается рубрика Let's Play. Для этого вам понадобится терпение. И это то, что я все сказала. Я, может быть, сегодня выкладу видео, несмотря на то, что я сказала, что видео будет выходить в вторник и в субботу. Ребята, я иногда буду вылаживать видео, поскольку я считаю, что промежуток этот большой, поэтому нужно постараться еще хотя бы выложить в среду или в четверг. Поэтому я буду вылаживать теперь вторник, четверг, четверг. Короче, за, э, получается, сегодня, четверг, потом э, еще в субботу будет. Вот. Получается, мне выходит э, э, в среду, ну, в среда, вторник, у меня выходит да, 11-го, вылажу, 13 и 15 по-моему, все верно. Мне, короче, написали, когда я выложила вопрос-ответ, эм, то, что типа у тебя слишком плохое качество, что за упортость. Объясняю вам, и кто хотел мне так писать, и кто в комментах там в Ютубе написал. Как вы знаете, на телефоне качество хорошее. Когда ты смотришь протяжение видео на телефоне, то это просто офигенное качество. Но когда ты его выкладываешь в YouTube, несмотря, что YouTube это не видеоредактор, как вы знаете, там видеоредактор, там мало возможностей и эффектов. Поэтому YouTube больше всего забирает качество. Поэтому никаких претензий нужно. Каждый видеоблогер знает это, что YouTube забирает качество. И прежде чем мне что-то писать, нужно подумать или спросить, почему у тебя плохое качество. А не что у тебя за упортое качество? И перед началом видео вопрос-ответ я и так сказала, что у меня там качество будет плохое. Мы говорили слишком долго, но в тему, чтобы таких сообщений больше не было. Короче, ребята, как, как вчера была среда, то здесь... В течение недели весь модельный ряд мотоциклов будет доступен для покупки по сниженной цене. Успейте собрать всю коллекцию. Ура! Будут норм цены и можно купить всю коллекцию мотоциклов. Еще здесь сделали опрос, кем бы хотели вы стать, ну на какой стороне были вы. Я хотела бы хранителем, а не изгоями. Я проголосовала уже. Вот и получилось аватариан вот. мотоцикла. А, а, а. Сейчас посмотрим цены. А знаете, реально сниженная цена, но дело в том, что вот, вот этот маток, он нужен для 30 уровня. Вот. И дело в том, что тут все по золото, а золото это надо голды ложить, а голды у меня будут, но но не сейчас. Никто мне не даст. Все жадные. Поэтому, да. Такие вот делишки. И да, ребята, сейчас мы с вами пойдем в салон. Я вам покажу, какую я хочу сделать себе внешность. Да. Поэтому го-го-го в салон. у меня получилось походу у меня получилось сделать так просто многие так думают я знаю такой идет здрасте я пришел к вам встретиться эй куда ты бежишь Эй, смотри покрасни челку эй ты куда ты бежишь Покрасьте, покрасьте мне прическу. Покрасьте, я Походу мальчика не слухают. Я просила покрасить, но никто не покрасил. Пальчика, точнее. Пальчика никто не слушает. Так, сейчас. Ууу, какой зляжный человек. Я люблю Ха-ха-ха. <шу heures> э -э да, вот такой внешний черчок. Только еще я хочу э цвет волос коричневый. Нет, нет. Эти волосы, не, хотя можно и такие тени, но лучше я лучше предпочитаю черные тени. Вот, а цвет волос я хотела, так. цвет волос я бы хотела сделать коричневым. И, и ребята, я не копирую да ну. Вот. вот. еще я брала за 410, и то это вышло 410, 24 золота. Ну, 410 серебря, 24 золота. Вот, и мне это внешне нравится. Я не копирую Милану, чего вы взяли? Просто прически открыли новые, и возможность это для всех пошла. Не только же для Миланы и для всех игроков, но и для нас. Знаете, хотя у меня в друзей Порта Аники, но все равно, не кьюпорты, но я их люблю. Не знаю почему, но я их люблю. Вот они все, вот они. <звёк> <звёк> не на Просто у меня было много приятелей, которых <звёк> не могла удалить. Ну и, короче, пришлось сделать так, что... Короче, ребята, э, в контактах никто не хочет мне делать, поняли, баннер для канала, потому что с моей не можем, Он я решила попробовать. Но если у меня не получится, все равно мне никто бесплатно не делает, потому что все люди, люди жадные, вообще народ пошел жадный. Реально, реально. Вот, ребята, такой баннер у меня получился, я буду делать еще маленький, но это я его тоже поставлю там, на YouTube. Для вот этого вот получается, что у меня вышло так, что он уже был сам разукрашен разные цвета. И да, я вот повставляла все в фотошопе. И да, ребята, если вы хотите, чтобы я показала, как делать баннер, точнее, как я его делаю, ну или кто не знает, то ставь лайк. И подпишись, и напиши в комментах, что ты хочешь, и я обязательно сниму. Мы с вами мало поиграли в аватаре, но зато сделали баннер и поговорили всерьез. Поэтому пока-пока.